Всем привет! Я снимала видео, как идет война с Беллой и с Арчи. Этому он просто ННС сейчас. Вот. И скорее всего она будет против Арчи. Да, раньше этой войны не было, поскольку Белле нравился другой. Но теперь появился вот такой вот НН. Я не придумала, извиняюсь. Вот, и поэтому она теперь ревнует его к Арчи. Вот так вот. И скоро, возможно, даже будет какой-нибудь сериальчик маленький прям про эту войну между Беллой и